Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Когда Бэрон спрашивает Дилана, что ты делаешь, Дилан объясняет, что мы сотрудничаем с Акифом. Когда Баран злится на нее, Дилан говорит: мы поймаем Хасана, на этот раз я не получу от тебя разрешения. Баран злится еще больше и говорит: ты не будешь в это вмешиваться, не проверяй. Мое терпение, оставь это. Когда Дилан говорит, что я иду своим путем, Бэрон говорит, что ты не можешь. Он загоняет Дилана в угол и не отпускает его. Дилан берет Барана за руку и выходит из комнаты, говоря, что пусть победит сильнейший. Ясмин и Харун начинают подготовку к свадьбе. Ясмин и Харун постоянно флиртуют друг с другом и начинают открыто жить своей любовью. Баран вызывает к себе Ферата и сообщает ему, что Азади Ханем и Дилан устроили ловушку для Хасана и сотрудничают с Акифом. Тогда Ферат говорит: конечно, в этом замешана Гюль, я поговорю с ней. Баран просит список людей, работающих с Джавахиром. Они боятся, что Хасан сбежит за границу. Когда Бэрон просит Дилана держаться от этого подальше, они снова начинают ссориться. Когда Баран злится: не называй меня Акифом, он говорит: пожалуйста, не вините Акифа, и он говорит, что мы тоже поступаем правильно, не вините Акифа ни за что. Между тем, когда Миран просыпается в слезах, Дилан злится и говорит: послушайте, вот что он чувствовал. Джевдет получает деньги, которые хочет купить дом, звонит владельцу и договаривается о встрече. Пока Баран покидает особняк, Дилан останавливается и спрашивает, нашел ли он Хасана, и говорит, что собирается его найти. Когда Дилан предупреждает его, чтобы он позаботился о себе, Бэрон говорит: ты тоже, садится в машину и уезжает. Баран находит человека Джавахира и спрашивает его, где Хасан Карабей. Мужчина сказал: я не знаю, где он уезжает за границу, он просил меня о помощи, его выпустят через 3 дня, и сжал горло, спрашивая, знает ли он что-нибудь еще. Затем он приказывает своим людям искать место, куда может пойти Хасан. Пока Бэрон думает, что делать в гневе, к нему приходит Дилан. Господин Дилан Кудрет пытается смягчить ситуацию, говоря, что ему очень жаль, и он сказал это, чтобы защитить нас. Баран говорит, что он все-таки виноват, и говорит, что очень злится, что его отец скрыл это, и кричит. Тем временем господин Кудрет слышит снаружи их крики. Когда люди Барана передают привет Джавахиру, они нападают на них, избивают и ранят его. Дилан и Дилан разговаривают друг с другом во время разговора с Мираном. Пока Дилан сидит с Гэжой Азади и Гулем, она звонит Акифу и спрашивает, есть ли какой-нибудь прогресс. Акиф говорит, что развития нет, и для связи они кладут трубку. Затем Дилан говорит, что Баран сегодня вышел, и с Хасаном определенно есть развитие событий. Пока Ясмин и ее мать убирают свои покупки, Харун очень рад, когда делает матери подарок. Бэрон снова злится на то, что сделал Дилан, и кричит: ты уверен, что действительно хочешь защитить меня? Этот человек убил мою мать. Они хотят, чтобы они рассказали друг другу то, что знают. Когда Дилан говорит: если ты пообещаешь мне, что не убьешь Хасана, Баран злится и кричит, поэтому Дилан говорит: я не скажу то, что знаю, и уходит. Когда господин Кудрет хочет покинуть особняк из-за случившегося, госпожа Азади не позволяет этого. Однако господин Кудрет говорит, что ему не по себе, и он хочет уйти. Пока Джавахир просыпается ночью и пытается задушить одного из избитых им мужчин, просыпается другой и будет всех. И, наконец, они забирают мужчину из Джавахира. Когда Дилан и Бэрон ложатся спать, они мило спорят и лежат, повернувшись спиной. Ясмин отсылает Харуна, и когда Харун уходит, дядя Кинан звонит ему и зовет его. Затем он предупреждает Харуна, что очень ценит свою дочь и что если ты расстроишь мою дочь, то и ты расстроишься. «Моя дочь вверена тебе». Харун отвечает: не волнуйтесь, если я расстрою вашу дочь, я тоже расстроюсь, а затем просит разрешения. Дилан и Бэрон проснулись утром, но притворяются спящими. Дилан ругает Барана, что неправильно притворяться спящим и обманывать меня, и встает с кровати, а Баран хихикает позади нее. Пока мистер Кудрет собирает вещи и уходит, Дилан спрашивает: почему вы уходите?
Господин Кудрет, я не могу больше оставаться в этом доме. Пока моя дочь говорит, чтобы никто не потерял из-за меня покой, ни Баран, ни Ферат не реагируют. Когда господин Кудрет уходит, Дилан плачет и спрашивает: «Ты ничего не скажешь Барану?» Когда Баран высказывается отрицательно, Дилан бежит за ним и хочет его остановить, но господин Кудрет полон решимости и не меняет своего решения. В своем кабинете он рассказывает Ферату Барану, что моему отцу было очень трудно покинуть особняк в таком виде. Берон говорит, что нам предстоит пережить нелегкие времена, это совершенно нормально. Тем временем, когда приходит Дилан, выходит Ферат и спрашивает Дилана Кудрета: «Ты отпустишь своего отца?» Пока они разговаривают, Барану звонят, и он узнает, что Хасана нашли. Затем он выходит из кабинета. Цеврии снова беспокоится, когда приезжает школьный друг Джевдета Первин. Из-за подарка, который Первин принес Джевдету, Джевдет уходит от них и говорит: «Отпусти меня на кухню». Первин говорит Цеврии: «Ты ведь не чувствовал себя некомфортно после этого подарка?» Когда Севрии говорит, что между мной и Джевдетом такие вещи не будут проблемой, Первин отвечает, что ничего не произойдет, и уходит. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы видеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.